И всем огромный привет, друзья, подписчики, зрители и просто все, кто зашел посмотреть на канал. Заканчивается зима, стоят такие еще не крайние денечки, но уже приближение того, что скоро закончится наша рыбалка со льда. Здесь уже практически воды на льду нету, а берега все сухие. Снега уже нет на земле. Поэтому не знаем, будет эта рыбалка крайней на льду, но навряд ли. Кого ловить сегодня? Будем ловить карася. Будем ловить крупного карася, конечно. Хочется найти рыбку. Потому что, говорят, сейчас клюет карасик, но у кого крупный, у кого мелкий, рыбу нужно искать. Попробуем найти рыбу и включимся на льду. Еще раз всех с верным воскресенья. Добра, здоровья и мира вашим домам. Едем, ребята, едем. Уже не терпится просто окунуть удочки. Лед плотный, не страшный, не шатается, но две трещины мы на льду уже видели. А так, в принципе, лед хороший, плотный. Значит, по выборе места сейчас народу, конечно, много. Везде там лагеря и вот там большая масса рыбаков. Мы решили попробовать, исходя из того, что данный участок, он не разбуренный. И поэтому вот как бы вот эти темные пятна на льду, вот видите, трава тут, трава вот там. И здесь получается как чистый проход. И он абсолютно не забуренный, не закормленный. Поэтому попробуем вот в первом месте вот здесь побурить и попробовать поискать рыбку. Будем искать без камеры, чисто на активную рыбу, чтобы нам попалась стайка. Ну вот, приняли такое решение встать на абсолютно неразбуренном участке. Будем пробовать. Леша, первые рыбки, я смотрю, тут в Тихан. Ну, пока вы там ходите, я тут место для палатки ищу. Надо где-то обосновываться. В общем, смотрите, чуть-чуть прикормили мормышем по щепоточке. Пробурили, друзья, 14 лунок. И единственная лунка у Леши дала вот такую. Всего лишь вторая пробная. Ну, вторую он... Нет, я-то попробовала еще 3. Блин. Вот. Вот такой карась только что. И на игру вот такой вот окунь. Ну, то есть вот у нас Алексей. А чё всегда я-то ищу место? Пусть сейчас Леша поищет. Ищи место. Рыбой пахнет, чувствую. Рыбой Чё? Чую, рыбой пахнет. Прям пахнет рыбкой. О! Да, что-то, по-моему, у меня тут сожрали. Так, кого ты ловишь? Я говорю, сейчас поклевка была не реализована, а они стырили все, оказывается. Ну вот, насаживай как раз пучочек мотыля пожирнее. Ага. Вот такие мотыля у нас, живые. Здоровые все. Здоровые, ага, мотыль хороший прям. Не кашляют, не болеют. Взяли опарыши кукурузу, попробуем на все, ребят. Но самое главное найти место. Значит, по погоде, смотрите, был такой ветер, а потом раз, и все стихло. Ну и вот мы занялись поисками. В этот раз мы предоставим найти клевое место Леше. Я думаю, мы здесь. Что мы там думаем? Это будет вот здесь. Так, ну давай. И вот смотрите, ребят, как я делаю. Мормыша чуть-чуть. Смотри, Опа. только закинул. Ну как то. Да ёперный театр. Мелкий, окушок. Маленький. Ну ничего страшного. Леш, ну непонятно, карасевое место, окуневое, я не знаю. Это все общее место. Это пошел жить у нас окунь.
Сейчас нормально. Где есть маленькая, там есть и большая. Сначала же 2 больших поймал. А где второй карась? Почему? Ну вот один карась, А, один карась и окунь. Ну, караси вот такие бы, блин, клевали, ребят. Что еще надо? Пробуем, ищем. Окушок добрый прямо. Окушок вообще прямо отличный. Сейчас и Женя будет у нас пробовать тоже ловить. А Женя пойдет ближе к камышу. То есть, понимаете, самое главное в рыбалке — это интрига и поиски рыбы. Мы не хотим встать туда, вот где только что уехали люди и поймали по мешку. Мы хотим найти рыбу сами. Ну и помимо этого мы хотим показать это вам. Что оно не бывает так, вот ты пришел, закинул. Ну, бывает, но очень редко почему-то, что ты пришел, закинул и пошла руда. Вон наши друзья стоят с прошлого видео, они с нами были, Наталья и Женя. Да, ну 2 часа они искали. Они нашли 2 ловчие лунки из 10. Вот. Че, а нам-то повезет? Повезет. О, смотри, Яна. О! Папа, лунку только сменил. Не лунку, насадку. Лунку. А, лунку, вот эту ты поменял. Вот эти 2 рыбки у этой, пока я общаюсь, ты перешел. Вот вторая лунка отработала. Все-таки, наверное, надо вставать ближе к частине, Леш. Карась добрый. Леха злой, потому что он их ловит, а карась добрый. Злой, Леша тоже добрый. На игру, Леш? Да только закинул он сразу же. О, опять смотри, клюет. Я вижу. А нет, не клюет еще. От дна повыше подними, попробуй. У меня в прошлый раз Ну сантиметр. я знаю, начал. О, Опа, клюнуло. опять долбанула. Клюет, клюет. Оп. Не реализовалась. Ага. Да у тебя опять съели уже все. Ну, наверное, стырили опять. Да у нас Леша не любит менять наживку, он ленится. Да я Ничего попробую. не ленится. Я просто жду, может он все-таки возьмет. Может он не успел все стырить. Да конечно, я же говорю, Леха, Ну вот так вышло, что? давай меняй наживку. Ребят, ну мы 3 часа на улице. Лунок сколько, Кость? Да лунок 50, по-моему, точно. В общем, смотрите, я вам покажу, что мы поймали за 3 часа втроем. Это вот со всех лунок улов. Вот такие карасики есть. Есть вот, ну, есть мелкий карась, есть крупный карась. Ну, ребята, это с 3 лунок. Есть окуня. Я вот, Яночка у нас вцепила подвесь, вот такую прямо подвесь отличная. Ребята, и снова новое место. Решили лагерь ставить все-таки не в камыше, а выбрали золотую середину. Ну, может, здесь повезет. По крайней мере, уже надо определяться с местом. Солнышко на закат идет. Ну, вот здесь с народом как бы мало людей. Очень мало людей. Поэтому будем пробовать. Доброе утро, друзья. Ну что, в палатке был клев очень слабый. Ходила всю ночь по лункам. Но все равно что-то да поймала. И Леша половил в палатке. Был выход. Ну вот такая вот рыбка. И вот такие были. Лешка половил немножко ночью. Я же говорю, сегодня я сплю, Леша ловит. Вот они. Хорошие карасики были. Но мало. О! Удочку кто-то. Ой, нам всегда мало, не говори. Не то, что мало. Это ветром. У нас, видите, почему мы думаем не клюет? Погода очень сильно поменялась. Ну вот там сейчас с алтайцами разговаривали. Села на улице на их лунке и вроде начало там поклевывать получше. А здесь вот у нас тишина. Доброе утро. Доброе утро. Ночью-то был выход небольшой. Был выход с 3 до 4 ночи. Ну.
Поэтому, ребят, мы показываем рыбалку, какая она есть. А не то, что вот мы приехали, наловили мешки. Нет, рыбалка трудовая, я не спорю. Ну, вот сижу сейчас на улице, сейчас покажу, как я там обустроилась. Ветрища. Вот такой вот тут ветряка. Прямо все. О, поклевка. Вот идет поклевочка. Ну, вот, по крайней мере, здесь клюет. О! Так. В траву и в траву. О, Карасевич. Ну вот. Чисто на мотыля. Вот такой ветрище. И ловим мы вот так рыбку. Вот как-то так, наверное. Ветер ужасный. Не по... О, вот это клюет. И не взял. Вот такой вот ветер. Аж, смотрите, аж эти кивки, шарики на кивках с этого. Поклевка. О, ну это чипачило. Не, карасик. Ну, так и будем ловить. А что делать? Мы же на рыбалку приехали. Значит, вот. Будем рыбачить. А что делать? Вон крупный карась. Во! Вот он, смотрите. Смотрите, ребята, идет. Во. Ну, вот так и будем при таком ветре мы с вами ловить на улице. Да вижу я же не успеваю, Валер. Сейчас. Там тоже хороший карась, он как раз палатка. Сейчас вот это клюет у нас. Ну, здесь чепачок, наверное, сейчас. Там и шаг прям на... Ну, где, короче, почти где сидели. На эту клюет. Ну, О, ребят, тоже карасик, наверное. Пошел выход. Вот так при таком ветре и будем с вами ловить рыбку. Ну, а что теперь? Ну, что? Клюет плохо. Погода не та, ломает. Перелом. Перелом. Вот они объехали все. сейчас помаленьку все равно начинает. Ну, вот сейчас начинает, потому что уже плюс 10. Я уже, ребят, без варежек сижу. Это с минус 8 до плюс 10. До плюс 10, да? С минус 8 до плюс 10. Вот такой перелом погоды, вот такой ветрище. Не знаю, как вам показать этот ветер. Но ветер жуткий. Вот так вот я устроилась тут и сижу. Поклевочка идет еле заметно. Я уже не знаю, как их, эти поклевки ловить. Вот такой вот ветер, друзья. Вот видите, ничего не получается поснимать, потому что сильный ветер. Очень сильный ветер. Ну, вон аж вода в лунках тоже. И бураны ездят, и вода в лунках, тут и ветер, и все на свете. Все уезжают, мы остаемся. Ну, вот он, ветрище. Ну, рыба-то клюет, рыба есть у нас, поэтому, ну что, будем ловить поклевочкой. Вот так вот мы ее и ловим. Вот так вот. Не могу снимать, ребят, ветер очень сильный. Ветер просто жуткий. И куртка камеру закрывает. Вроде опять подклевывается. О! Опять. Вот это что-то хороший карась идет, добрый такой. Во, смотрите, ребят.
Упустили. Короче, невозможно при таком ветре снимать. Так вот. Маленький совсем. Ну, несмотря на ветер, ребят, как бы ни было, рыба клюет. Вот такие есть малыши, а есть вот такие. Вот смотрите, какие зачетники прямо. О! Вот так вот я здесь сижу. И вот такие караси даже клюют. Поэтому, как бы ни было, вот такая вот у нас погода. Ловим. Снимать только не могу. Вот наш результат с вами за утро. Вот рыбка. Что мы там мелочь показываем? Ну-ка, покажи, кого ты. Вот это зверь! На макароны. На макароны? Вот на эти, да? Да. Леша, смотрите, ребят. Да, Жень, видишь? Во! Я такого же вытащил там. Вообще красавец! А, у него хвостик, как у Яны, ручка. Да, хвостик, как у Яны, ручка, точно. Вот это кадр. Ну все, пересыпай рыбку в ведро, покажи вот мой улов на улице. Ребят, за 2 часа, как бы ветер, как бы... О, так, видите, в палатке клюет редко, но рыба крупная. Метко, да. Ну, сошел Да. еще такой же. Ну, поменьше маленько был, но сошел. Ага, Женя рассказывал, в лунку макароны кинули, видите? Вот в палатке рыба. Ну и я тоже на улице половила. Так что, ребят, как бы ни было, ездите на рыбалку, Жень, в любую Да. погоду. Вон ветрище какое. Ловится нормально. Ветра не было, вчера плохо ловилось. Сегодня ветер хорошо пошло. Пошла рыбка, да. Пошла. Ну и сейчас буранчики, мальчишки приезжали, говорят, это... Вот там не клевало, там не клевало. Ну, вывозят, говорят, ну, килограмм 20 люди ловят, не Да, больше. ну 20 тут уже он. А здесь-то... Ты О. сейчас за 2 часа наловила, наверное. Короче, мы мало... Да, за 2 часа вот это. Сейчас Чебаков мне еще пойти половить домой. Этот все Чебаков своих ловит. Леша. Без кириешек-то. Я их жарю ему такие маленькие. Вот, ну, вернее, вот ну, таких вот жарю на сковородочке в масле в шипящем. Таких вот. Вот. И это, и Леша их называет кириешками. Так что, ребят, ездите на рыбалку в любую погоду. И отдыхаем, Да. и рыбка клюет. Как бы ни было, ну мы же не дома, и это главное. Карась разнокалиберный. И что с шутками, и песнями, и плясками мы поймали вот практически ведро. Карасик разный. И мелкие были, и крупные. Так что мы, в принципе, Леш, что, уже рыбалкой довольны, не будем переезжать, да, Лешенька? Кого переезжать, ветер такой нас сдует. Мы здесь-то еле закрепились. Нормально. О, вообще. Вот он на фоне, да, смотри какой. Да. Детина такая. Детина, махина. Все, практически ведерко полное. Ну, удовольствие, главное. Вот этот-то не маленький, толстенький такой, да? Вот А самый вот- такой едовой такой. Да, самый едовой. Рядом ложишь его. Чуть больше хвоста Киндер его, такой. да. Киндер. Все, отвяжем. И лети. Лети, лепесток через запад на восток. Лети, говорит, лепесток через запад на восток. Помогаем друзьям собираться. На рыбалке должны все вместе быть. Все друг другу помогают. Наши друзья уезжают, Наталья с Женей. Хорошо же Женя половит. Все довольные. Вот сейчас главное, Наталья там в афиге стоит. Вон она как палатки держит. Без комментариев. Вот такая погода у нас, ребята. Ну, а что сделаешь? Иногда погода
как-то так. Продолжается наша рыбалочка. Можно тут даже не играть. Ветер и так кивки шевелит. Вот. Практически вся рыбка идет на игру. Вон. Сейчас покажу, какая фигня одолевает. Видали? Вот сижу, кормлю птиц пока. Наверное, пора и нам покушать. Пойду суп варить. О! Сейчас вот смотрите так. Мы сейчас... Опачки! Все. Ждите следующего. Ой. Вот оно долбит. Играть сейчас не надо. Ветер. Ой, какой малыш. Нет, я такого лучше отпущу. Таким я чаек кормить не буду. Ну, плыви. Пошел. Вот это вот мелочь. Как будто нам караси эти приснились здесь. О, смотрите. Сейчас еще раз покормим птичек. И пойдем кушать сами. Ну, а теперь и мы пойдем кушать, раз Чебак задолбал. Палатку сносит каждый час. Закрепляем по новой. Твердыши у нас давит на солнышке. Ну что, рыбачка, показывай, что там у тебя? Где там хвасталась, что большого поймала, как Леша? Ну, Леша все равно чуть-чуть больше. Так тоже большой. Вот смотрите, я не вытащила уже вот так. Я думала, сазан вышел. Ну, это махина. Ну что, опять вот уже пакет долавливаю. Ну, не пакет долавливаю, тот опять. А маленьких кому чайкам складываешь? А, это я хочу, да, Леша, а что чайки едят? Это вот я хочу покормить. Я их прикармливаю. Вот. Вот, смотри. Опа, сразу стырили. Опа. Вот, я молодец, накормила рыбу. Короче, лайк за видео, я на таком месте наловила рыбу. Спасибо заранее. Сколько на игру берет? Птиц, чаек накормила, чебаков наловилась этих мелких, чаек покормила, те свежие лунки прикормила. И сейчас буду кормить Лешу и Женю супом вкусным. Курицу взяли домашней. О! Будет у нас вот такая, ребятки, вкусная похлебка. Уха из петуха. Уха из петуха в этот раз, да. В прошлый раз мы, посмотрите, уже с вами уху сварили со свежих карасей. А в этот раз будем варить уха из петуха. Поэтому как-то так. А в прошлом видео у нас была ушица с карасиками, с икорочкой. Ну, а сейчас жирненького надо что-то покушать, похлебать мальчишкам. Вот такие вот дела. Как без горяченького на рыбалке, без жиденького. Во! Вот такой наваристый супчик у нас. Вот так вот мы его сейчас поставим. Да какой он аппетитненький. Покажи, Леш, мяско. Тут, о. Мяско там уже не видно ничего, Да. он запотел. О, как смотри. О, А всё в кастрюльке, смотрите, жирок с домашней-то О. куры. Ой, с домашней куры. Бросили перчика подшиваться. сюда. Ну как без горячего? Без горячего нельзя на рыбалке. Без жиденького. Пока я живая, мой муж чойсу кушать не будет. Женя тоже неплохо клюет. Ну надо ходить, ребят. Яна балует нас супчиками. В этот раз надо ходить. Рыба прямо. очень трудовая Очень рыба. трудовая, ребят, рыбалка в этот Что-то раз. вымотались какая-то, не знаю, это, ну... Ну, ловим.
Что, сейчас немножко отдохнем, покушаем. И опять ловить И начнем. опять, да. Сейчас. Палатки не ловятся, приходится бегать. Да, в палатке ночной. Сколько километров намотал? Да, ой, я не знаю, туда километр, обратно километр, сколько раз, 3 раза уже сходил. Вот. Ну, Жень, Шесть- зато мы с рыбкой. 6 Мы же на километров. рыбалку приехали. Да. Ну а что вот тупо приехать тоже сидеть? Не, ну сейчас бы знаешь? сидели, как все в палатке, ничего бы у нас не было, ни Да. рыбы, ничего, но толком. То есть И мяса бы не было. Да. Ни рыбы, ни мяса. Да, ни рыбы, ни мяса. до этого да. 2 дня ловилось хорошо. Мы вот так вот попали. Во-первых, слом. Сегодня у нас ожидается опять будет слом погоды. Сегодня сейчас южный ветер, он сменится резко на северный. Вот ночью ждем, когда палатки перекреплять будем. Растяжки переставлять. И как бы он ночью пойдет на северный. И завтра будет -1. Сейчас плюс 13 градусов. Поэтому, Завтра будем собираться пораньше домой. да. Ну все, всем приятного аппетита. Всем приятного. Да. Вон он как гоняет. Что, ребята, здесь ситуация не изменилась. Только опустила. Он чебак. И этот опять уже, видите, долбит. Надо мной аж чайки смеются. Вот и корми их после этого. Вот. Опустила, сразу же чебака дернула. И вторая клюет. Поэтому пойдем мы с вами сейчас в камыш. Сейчас покормим птичек. Смейтесь, смейтесь, а я вас кормлю. Так. Ну, это уже не чебак, это небольшой карасик. И это уже радует. Это уже радует. Вот мормышечка, пучок мотыля. Клюет только на пучок. Взял он на игру у меня. Вот так вот сижу, играю. Вон там стоят наши палатки. Вот Леша вышел. А вот я уже 3 карасика поймала. Не сильно крупные, но пойдет. А он там, Леша в окружении чаек, чебаков, теперь он кормит. Вот такую вкусняшку я им забабахала. Пучок мотыля и 2 опарика белый с красным. Тьфу-тьфу-тьфу, поплевали и закинули. Будем ждать карасика, пробовать. Здесь поклевочку. Но это опять чебак, он и здесь меня достал. Нет, это не чебак, это вот такой малыш. Ну, малышам жизнь, ребята, как всегда. Пусть живет. Вот они, наши луночки, которые вот мы у камыша пропырили. Вот камышек. Вот он. Вот он, вот он. Там вот маленький был, этот уже поинтереснее. А вот в соседней луночке маленького поймали. Ну, значит, попробуем раскачать вот эти 2 лунки. На игру опять взял. Настоящую вообще не берет. Я вот там расставила. Вот сейчас покажу. У камыша вот здесь сделала. Вот 2 удочки поставила у камыша. Вот. Вот тут кто-то клюет, по-моему. Ну-ка. Не, чебак это или ветер. А, это ветер, здесь кивок очень легкий. Вот здесь 1 луночка у камыша. Нет, клюет. Ну, мелочь какая-то. И вот 2. Здесь они стоят просто, настоящую. Ой, мелкий какой-то. Либо чебак, либо окунь. То есть попробуем все-таки раскачать сейчас вот эту удочку. Вон ту вот перенесем туда. Вот на то расстояние. И попробуем там раскачивать. А здесь мелочь долбит. Видите, ребят, что? Поэтому там 2... О! Да ладно. Интересно. Очень даже интересно. Вот тебе и мелочь, смотрите. Ну вот на частины рыбы нету. Как мы днем сегодня хорошо половили. Конечно, вы простите, поклевки там снимать это было уже вообще нереально невозможно. А вот такая вот история у нас получается. Тут ближе к камышам-то повеселее дело. О, это кто?
Это чебак. Пора бы ему уже... Нет, это вот такой карасик. Смотрите, где мелкий, там и крупный. А здесь мы поймали уже вот раз, два, три, четыре, 5 карасиков. Этого мы отпустим. На жерлечку бы его. Ну, хороший бойкий карасик. Бойкий, бойкий, бойкий. Эх ты, и сошел. Ну ладно. А он губу порвал. Прямо бойкий карась. Ага, вон кусок губы. Ну вот. Вот так вот. И, ребята, снимать я не могу тут. Это бред. Вот. Просто бред. Ой, зацепил он мне удочку вторую. Ну вот. Такой вот ветер. Вот здесь вот на этих луночках чуть полавливаю. Сейчас пришла. Еще удочки все не отпустила. Ну, в общем, вот так вот у нас все. Ветер сильный, ветер северный, давление 745, 747. Вот такая фигня. Вот такой вот у нас ветер. Собираемся домой. Рыбалочка у нас, ребят, в этот раз получилась трудовая. Извините, что не смогла я вам снимать много поклевок. Но те, кто видел предыдущие видео, они есть в предыдущих видео, где много клёва. Активного клёва не было. Ну вот вчера днем, вернее, он был. Потом вот как-то уходишь, там возьмешь. Но на месте не сидели, рыбу поймали. А самое главное, мы поймали вот именно то, зачем мы сюда и ехали. Самое главное, мы нашли вот таких знаменитых, огромнейших, вот, которые в ведро, ложатся на все ведро, вот таких вот карасей. Вот это вот, ребята, то, зачем мы сюда и ехали. Вот они все вот здесь вот такие у нас. Ну, а как сами видели, клевал и поменьше, и покрупнее. Были и малыши, чебак замучил. Но все-таки крупняк мы нашли. Безумно довольны рыбалкой. Ну, вот такая погода нам досталась. Поэтому комфортно совсем нам не было. Спасибо, что нас посмотрели. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Леша, скажи до свидания. Всем пока. Всем пока-пока-пока. Поэтому поклевки, где много поклевок было, я снимала, это было в тех видео. А вот здесь вот прям тяжело, но как бы что могли, то